Тина, я знаю, что вы, ну, как и все профессионалы вашего уровня, не любите дистанционного диагностирования, но, однако, в случае с Путиным вы все-таки поставили ему диагноз, вы уверены, что у него конечно. психопатия. Абсолютно. Этот диагноз крайне сложно диагностировать. Да. Это очень сложный диагноз. И такой, знаете, есть еще такой приставка есть у психопатов и социопатов функциональная. Вот highly functioning, говорят американцы, да, то есть он высокофункциональный психопат. Понимаете? И реально он долго держался, он долго играл роль хорошего мальчика. Если мы вспомним вот с нулевых, да, вот этого столетия и до 7-8 года, он такой был, можно сказать, демократичным. Он и с Бушем дружил, и все. Но вот потом мы же должны еще учитывать фактор, что человек находится у власти столько лет. И поверьте мне, пожалуйста, я общалась, мне так приходилось по жизни, вот так получилось, с несколькими действующими президентами и отставными уже экс-президентами, и там с премьер-министрами, и я не хвастаюсь сейчас, просто это так было, да, и уникальная была история, то есть и я вот некоторых из них я знала до президентства, да, и вот все время говорила, болезнь прогрессирует прямо вот, прямо на глазах, очень быстро. И потом, когда, тогда не было таких возможностей, сейчас, когда уже возможно посмотреть спецскэнс, есть такое исследование, да, головного мозга, там идут изменения, буквально идут изменения. Вот при такой власти мозг меняется. То есть это не я придумала, это наука. А с наукой я не спорю. Путин пришел во власть. И меняется вообще вот... Да. Угу. Путин пришел во власть психопатом? Или эта власть абсолютная с годами его сделала этим психопатом? Нет, невозможно кого-то делать психопатом. Это исключено. Это зарождается. Даже есть теория, но это, к сожалению, сейчас мы очень далеко пойдем. Есть теория, что есть ген, но больше всего, да, вот формирование психопатической личности, это расстройство личности, да, кластер Б, это в детстве environment, то есть окружение, и где он воспитывался, как он воспитывался. Понимаете, это очень важно все. Есть гениальный американский сериал «Декстер», Алексей, Дмитрий, скорее всего, вы, если не видели, вы слышали об этом, да? Нет, безусловно, просмотрел все серии Декстера. Что? Взаимно. Просмотрел все серии Декстера. Этот сериал для меня культовый. Невозможно это не посмотреть. И там очень... Я же всегда это смотрю чисто с профессиональной точки зрения. И он психопат, он убийца. Но он кого убивает? Потому что его вырастил очень достойный, хороший человек, понимаете, да? Но его же усыновили, и уже у него эти черты уже были. И его папа не смог это все изменить. Но понимая, что у него эти все, потому что он был полицейским, он направил вот это все, старался хотя бы направить доброе, да? А это доброе у Декстера получается как? Он хладнокровный убийца, но он убивает плохих людей. Да? Вот это хороший пример для того, чтобы понимать, откуда все это идет. То есть то, что он убийца, мы же даже вопросов здесь нет, это не надо быть психиатром 40-летней давности, правильно? То есть ставил, да? То, что он убийца, что он формировался где? Слушайте, еще когда он формировался, тогда Рейган, величайший дипломат, по моему мнению, я не буду никому это навязывать, назвал эту империю империей зла. Когда это было? 80-е годы. Это становление вот этого человека, который потом становится президентом России, и который восстанавливает эту империю, то есть империю зла. И только этот человек мог это сделать, правильно же? Это лично мое мнение. У меня есть ремарочка. Да, Дмитрий, мы ждем вашей ремарки. Как менялся характер Путина? Да, сериал «Декстер» был вспомнен очень кстати. Безусловно, я как психолог не могу говорить о патологии как психопатии, но я могу говорить о социопатии.
Хотя это, в принципе, один и тот же раздел диссоциального расстройства личности, насколько я понимаю, по ДСМ. Но ситуация в чем? Социопат, отсутствие эмпатии и набор определенных качеств, которые соответствуют агрессии, тиранству и издевательству над другими людьми, и это очень схоже с той биографией, как правильно Тина подтвердила, которая была одной из биографий. Биографии тоже клонятся в России Путина. Так вот, одна из тех биографий, которая завязана на Грузии. Когда он там жил с Шочимом, и вот там грузинское давление на него, окружающих грузинских подростков, в общем-то, вполне просто сделало из него социопат. И я очень детально смотрел совсем недавно, ну как недавно, месяцев 5-6 назад появились в сети видео с гулянок Собчака, где Путин был в спортивном костюме в эластиковом, тогда очень модном. И уже тогда просматривалось, хоть он там был очень немногословен, но по его поведению, даже он там был халуем и шестеркой, но уже тогда просматривался, я увидел социопатию по отношению к окружающим. Он заискивал только с самим Собчаком. А все остальные для него это были, ну, в лучшем случае такие же, как он, в худшем случае материал, который надо обработать и выкинуть. Ну, я поспорю здесь, да, Алексей, я не хочу вас Я слушаю, я не хочу вам мешать. Да, я не хочу вам мешать. Я поспорю, в итоге большой разницы, конечно, нету. Разница в том, что социопат, как правило, исходя из того, что он открытый социопат, он не дошел бы до таких высот. То есть они всегда попадают в большую беду, они заканчивают жизнь в тюрьмах. Понимаете, вот эта дифференциальная диагностика очень важна. А психопат, ну окей, давайте так скажем. Мориарти — это кто? Мориарти — это из Шерлока Холмса? Да, из Шерлока Холмса. Мориарти — это абсолютный психопат. Правильно же, да? Это гений убийства, психопат, да. Вот, спасибо вам огромное. А Шерлок Холмс — это кто? Он социопат. Понимаете, в чем вопрос? Если вот так. Да. Ну и, кстати, это гениально сделал Гай Ричи, сам фильм. Но Шерлок Холмс успеха тоже добился. Вот, и там есть гениальная сцена, когда Мориарти приходит его убивать. И говорит, ну ты чего ты ожидал? Ты что, не знал, что я психопат? И откуда-то Шерлок Холмс достает пистолет, направляет на него и говорит, да, конечно, ты психопат, но ты забываешь, что я высокофункциональный социопат, и он его убивает. Вот разница такая, понимаете, да?